Пресвятому Духу, ныне и присно, и во веки веку. Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого убоюся. Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого убоюся. Господь, защититель живота моего, от кого страшуся. Господь, просвещение мое, спаситель мой, кого убоюся. Господь, просвещение мое. Евреям послание святого апостола Павла чтение. Помни. Братья, святя и священ от единого все, и я же ради вины не стыдиться, братья, нарицать и глаголя. Возвещу имя Твое, братья мои, посреди церкви воспоюся. И паки, аз буду надеяться на, и паки, се аз и дети, я же медаль есть Бог. Понеже уба дети, приобщившиеся плоти и крови, и той пристыне приобщихся тем же, да смертью упразднит и мыщего державу смерти, сирич дьявола, избавит сих и лица страхом смерти через все житие по вине пешей работе. Не от ангелу бы когда приемлет, но от семени Авраамова приемлет. От Анюда же должен бе по всему подобитесь, братья. Да милости будет и верен первосвященник в тех, я же к Богу, воеже очистите грехи людские. В нем же бы пострадал, сам искушен быв, может, искушаемым помощи. Мудрость прости, услышим святого Евангелия. Болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движение воды. Ангел бо Господень на всякое лето схождаше купель и возмущаше воду, и же первые владеше возмущение воды здраво ваше, и цем же недугом одержим бы ваше. Миром Господу помолимся. Спасение душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благостояние святых Божиих церквей и соединение всех Господу помолимся. Посвятим нами себе с верой, благоговением и страхом Божиим, входящих вонь Господу помолимся. О мире, Господине, Отце нашим, святейшим.
всемогущем патриарсе Кирилле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем прищи людях, Господу помолимся. О Богохранителе стране нашей, властях и воинстве ея, Господу помолимся. О граде сим, всяком граде, стране веры живущих в ним, Господу помолимся. Воздуха, по изобилии плодов земных и временях мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. О еже освятитеся водам сим, силою и действием, и наитием Святаго Духа, Господу помолимся. Поеже не сходите на воды сия, очистительному присущное Троице действу, Господу помолимся. Поеже быть и в Одессе, и целительней души телес, и всякие сопротивные силы отгнательней, Господу помолимся. Поеже не спаслати Господу Богу благословение Иорданова, и освятите воды сия, Господу помолимся. О всех требующих от Бога помощи и заступления, Господу помолимся. Поеже просветитеся нам просвещением разума, единосущную Троицу, Господу помолимся. Яко да Господь Бог наш покажет мы сыны и наследники царствия своего, воды сия причащением же и краплением, Господу помолимся. Избавитеся нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Боже великоименитый, Отче Господа нашего Иисуса Христа, творя чудеса един, и же не с числа, и Боже гласно вода от многих, и Боже видишь воду, убоявшись, и сметошись бездны, и множество шума вод, и Боже путие в море, и стези в водах, многих из стопы Твоя не познаются, и же крещение народного Сына Твоего, воплощенного, и снитим ныне нань Пресвятаго Духа видение голубя, и Твоим отеческим глазом иорданские струи осветил Иси. Тебе ныне смиренно, недостойный рабы Твоим молим, и мились идеем, пошли благодать, Пресвятаго Твоего Духа на воду сию, и небесное Твое благословение благослови, очисти, освети ее, и даруй ей благодать, и благословение Иорданова, и силу вся скверно очищающая, и всякий недуг исцеляющая, и бесов, и всех наветов, и козних, прогонительную ее силой Твоею, действуем благодатью Пресвятаго Духа, будьте всем от нея, с верой пьющим, приемлющим и крапящимся рабом Твоим, грехов оставления, изменения страстей, прогнание всякого зла, умножение добродетельной болезни, исцеления, дому, жив всякого места, освящения, благословения, губительных всяких злотворных воздуха отгнания, и благодати Твоей присвоения, яко Ты если благословляем, освящаем всяческое, Боже наше, Тебе славу ссылаем, Своим народом Твоим Сыном, Пресвятым благим же творящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веку. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя. Спаси, Господи.